Во-вторых, для меня это было в первую очередь возможно вообще хотя бы первый раз в жизни взять участие в выборах, как-то там посмотреть, как это все происходит, потому что а, то, кто там третий раз там эти происходит, Никогда не брал участие, там, не, не, работал ни на выборщих комиссиях, ни на депутатов, ни на какие-то силы, ничего. Да, и как там приходил, там голосовал, а как там этот Петрохунок велся, там все как это середина, тут фотографировать, там, посмотреть, пообщаться с людьми, узнать, как это все делается. Плюс друзьями познакомиться с новым народом. Там. Относительно самого твиттера, как он теперь будет э, Повседневный, э, скажем так, инструмент повседневного пользования или останется где-то лежать в ящике стола, ну условно говоря, таком образом э, до следующих каких-то выборов? Для меня, да. В ну, ящике стола он точно не останется, потому что куча друзей, куча знакомых, которых интересно читать, узнавать про события и что-то писать там как-то сообщать. Ну, по выборам, может быть, не так часто и не так много, но это качество. И что-то надо теперь просто определиться с тем, что именно писать, там, все подряд или что-то конкретное. Это, потому что я занимаюсь очень многими, это все было кидать в или как. Ничего не определяется, но точно будет Но свой Ця зброя, ти, вона залишиться лежати в чухлі до наступних виборів. Чи все ж таки буде час від часу застосовуватися? Ну така зброя мусить бути завжди на поготові, тому що крім виборів є в цьому світі багато несправедливостей. І дуже багато е, є питань до діючих органів влади, до діючого місцевого самоврядування. І звичайно, проти нехлюйства, проти корупції, проти замовчування, проти наступу на права людей, на права мешканців, І, звичайно, таку зброю. Требует застосовывать, и, конечно, мы ее будем застосовывать.